В атаке, конечно, наверное, не не все получалось, да, хотя были предпосылки для именно для хороших атак, но где-то не хватало то ли последнего паса, то ли где-то э, кто-то принимал неверные решения. Но повторю, что в целом, как мне показалось, играли достойно. Ну, я отдал все силы и старался, я уверен, так же, как и все ребята, забить мяч и и добыть три очка для, для Динамо Киев. Но, увы, увы, я не Марадона. Если бы у нас был Марадона, то я уверен, что мы победили бы. Ну, конечно, вы видели, наверное, как, как Наполе хорошо контролирует мячи. Приходилось, приходилось отрабатывать, но при этом тренерский штаб требовал бежать, бежать в атаку, потому что когда Наполе атакуют, у них открывается много, много зон. И приходилось отрабатывать и сзади, и при этом нужно было успевать и впереди что-то что, -то, что -то сделать. Поэтому я думаю, не только я, а и все ребята подсели, потому что проделали колоссальный объем работы. Я надеюсь, что придут, придут болельщики, и мы будем, мы, в принципе, всегда играем для них, и хочу, хочу попросить, чтобы люди пришли и поддержали нас. Наверное, в этой Лиге чемпионов мы, мы выступили не так, как хотелось бы. Я не буду сейчас там искать какие-то какие, -то, какие -то причины. Считаю, что могли и должны выступать намного, намного лучше. Но уверен, что в последней игре отдадимся силы и, и попробуем порадовать наших болельщиков победой в Лиге Чемпионов.